Горы – это величественные природные образования, которые занимают около 24% всей суши Земли. Они не только формируют климат планеты, но и хранят в себе удивительные факты, от морских окаменелостей на вершинах до гигантских хребтов на других планетах. Морское прошлое. Около 450 миллионов лет назад вершина Эвереста была океанским дном. Сегодня на высоте более 8000 метров альпинисты находят окаменевшие останки морских организмов. Возраст гор. Горы делят на молодые – Гималаи, Альпы, Кавказ. И старые – Уральские, Апалачи. Апалачи в Северной Америке сформировались около 480 миллионов лет назад и когда-то были такими же высокими, как Гималаи, но за миллионы лет их сточила эрозия.